Работаю с академической группой в Качерном море с 2009 года рождения, Ю-16. Играем на Украину, это первый год. Вот мы два года первые, к сожалению, пропустили в связи с ситуацией в стране. Но вот сейчас, благодаря нашим воинам ЗСУ, нас допустили до Украины, и вот мы начали участие. Чуть-чуть тяжеловато, конечно, вливаться, но процесс идет. Все, в принципе, всем довольны. Поколение хорошее, хорошее, но опять же чуть-чуть что не так, что многие уехали. Детей стало чуть меньше, но своевременно отбор стал чуть посложнее. Но процесс идет, и ребята адекватные все у нас, и мы им даем достойный тренировочный процесс. Это мы обсуждаем с руководством нашего клуба, директором. Работаем в этом русле, то есть процесс идет. По чуть-чуть, но идет. Главное, что он есть, вот так скажу. Первое – это подготовить индивидуально сильных футболистов. Индивидуально сильных футболистов, которых, которые перейдут дальше в Ю-19. Ну, если пойдут дальше, то это супер вообще. А дальше-то уже не говорю. Хотелось бы где-то по телевизору посмотреть в европейских клубах. Работаем над этим. Ну и плюс, конечно, строим командную игру. Ну, как бы дисциплина у нас тоже на первом месте идет, то есть воспитать достойных людей в будущем. Ну для меня это кажется важно, что дети в этом возрасте где-то не во дворе, а они в коллективе, в спортивном коллективе, это важно, что они растут в спортивном коллективе. Есть общеобразовательная школа, где они занимаются в первой половине дня, вторая половина дня они занимаются спортом, опять же в коллективе общаются, и я считаю, что для них в будущем это очень важно. Индивидуальные беседы, конечно же, происходят, это специфический возраст, 15 лет там, где они уже начинают заглядываться или воруч и как вы понимаете. поэтому этому тему идет разговор, по этой теме индивидуальной и общекомандной, что основной уклон, чтобы они делали на футбол. Там они всегда успеют. А то есть есть такие ребята, которые принимают на сегодняшний день для себя решение, родители звонят, я не хочу в футбол, я хочу гулять. Но это возраст. Я сравниваю это с возрастом. Мы переубеждаем, работаем, опять же, в индивидуальных беседах с родителями и с детьми. У нас есть два состава на сегодняшний день. И два состава мы заявили на чемпионат Украины. Один первый состав по элит лиге играет, второй состав по первой лиге играет. Это те ребята, которые на сегодняшний день не попадают на сегодняшний день. Но мы над этим работаем, у всех всем дорога открыта. Всем в наш клуб, всем дорога открыта. У нас есть как и отбор, так же есть и набор детей. Конечно, в этом возрасте уже с самого начала сложно, а те ребята, которые занимались, имеют какой-то опыт, мы подключаем. Работаю с возрастом ю-17 академический возраст это старшие юноши на данный момент. И специфика это подготовить футболистов прежде всего к команде ю-19. Чем больше их туда попадет, адаптированных уже ментально, физически, тактически мы над этим работаем и стараемся в этом направлении двигаться, чтобы как можно больше футболистов пополнили ряды нашего Черноморца ю-19. Ну и дай бог поэтапно и Главной команды первой. Идет процесс обучения. И да, есть более талантливые, есть менее талантливые. Есть более эту всю информацию воспринимают и впитывают. Есть немножко, с которыми ребятками посложнее. Ну, показываем, рассказываем, объясняем, проводим после каждого ту тура. Теоретические занятия у нас просмотры. Вот буквально вчера было такое занятие характера. И доводим, указываем на ошибки, чтобы они в дальнейшем не, не делали таких ошибок. Прежде да. всего мы с более опытными коллегами, ну там Старвик Виталий Викторович, там тот же Диденко, которые более имеют опыт на прямой связи, потому что это более старший уже возраст академический, они мы ближе работаем к программе Ю-19, чтобы они безболезненно переходили в Ю-19 и были адаптированы к этому. Поэтому мы с более опытными коллегами всегда на связи и не стесняемся что-то спросить, или все мы учимся. Плюс проходим обучение в Киеве, лицензирование обязательно. Когда этот возраст принимался Ю-14, еще до полномасштабного нападения, я помогал Еремею Вячеславу Николаевичу. К сожалению, не сильно долго я с ним проработал, но ну, буквально год. Очень сильный был возраст, но по известным нам причинам процентов 80 даже больше команды уехало. Сильный был возраст, но, ну, к сожалению. Ну, кто остался, проводилась селекция, поподбирали. Ну, подтягиваем, вкладываем, можно сказать, душу, все свои, весь свой опыт, который через что проходили и воспитываем. Вы должны понимать, в каком вы клубе находитесь, что это в данный момент в городе это топ, топовый клуб, которому вы должны, уровень должен быть ваш, соответствовать этой, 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 этой эмблеме. И они, они... знают это.